солененькая таранечка. Вот к родным мужа в Краснодар уезжаем. Там потеплее, с продуктами получше и вообще. Что ж так неожиданно? Пойду. За кипятком схожу. Ты там недолго. Поезд скоро. Ты можешь остаться. Как? Да вот так. Остаться и все перевернуть все разом. Перевернуть все разом? Нет, Сережа. Как говорится, на чужом несчастье. Сын у меня. Муж. Иди, пока Петр не вернулся. Да и я не железная. Колен, ты мой опавший. Держи, колен, швейцарский. Зеленелый, что стоит на ганушку под метелью белой. Или что увидел, или что услышал, слово.